Здравствуйте, подписчики! Специально для подписчиков канала Разум и Сила и подписчиков Пета. Вкратце показываю по вчерашнему возникшему вопросу, что такое грамотный подход к поверке инструмента, что такое наличие отдела метрологии. Вот. Во-первых, инструмент проверяется, маркируется ежегодно относительно комиссии. Любой мерительный инструмент должен соответствовать как нулевой точке Нониуса, вот, нулевой точки Нониуса, так и концевой мере относительно контрольного замера. Вот. Когда кто-то что-то снимает, это должно соответствовать. И проверяться. Должны храниться паспорта на изделие. Плитки должны быть с контрольными табличками и с прописями. Вот. Самое главное, действительно контрольным, классифицирующимся инструментом мерительным является аналоговый инструмент с фиксированной нониусной линейкой. Не базовой мерительной линейкой, магнитной, а с фиксированной нониусной линейкой. Все вот этот мусор электрический не является контрольным инструментом. Вот. Электрический мусор можно использовать, он имеет тоже класс точности, он имеет маркировки, но он не является жестким сохранением размерности. И ему полагается иметь другие маркировки контроля. Вот, это первая часть. Потом вернемся к вопросу также заточки инструмента, специнструмента, подготовки к калиберным частям. Любого размера, они должны иметь соответствие контролю. Вот. Когда люди что-то снимают, берут в руки пластиковую херню, вот, это, например, не хухры-мухры, это, фокусируйся, Ставропольский инструментальный завод, который имеет поверочный гранитный цех, помимо этого, изготавливающий специальный высокоточный контрольно-наладочный инструмент. Вот это совершенно другой уровень. Вот, ну вот это короткое видео специально как поясняющая записка по базовым требованиям метрологии, калибров по глубинникам также, просто сейчас не могу достать, он у меня гранитный, его неудобно положить. И по оценке работы в вопросах контроля любых размеров.